Вже 17 березня в Україні набувають чинності нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, штрафи збільшаться за порушення правил користування ременями безпеки та шоломами, перевищення встановлених обмежень швидкості та зникнення з місця ДТП. Фахівці наполягають, це допоможе зменшити статистику смертності. Минулого року в Україні на дорогах загинуло понад 3,5 тисячі людей. А що про нововведення думають мешканці Дніпра? Я считаю, что нужно вообще, если человек нарушил, его нужно лишить вообще водительских прав. Я так считаю. А штрафы, не знаю, может помогут, может нет. Это главная причина, чтобы люди не порушили правила. Самое гроші, кошти на це впливають. Штрафи – це не те, що, можна казати, це пов'язане з цією статистикою. Бо, як правило, це або нетерезвий стан водія, або водій не доспав, або автобус там він 10 чи 12 годин рушить без перерви. Ось так. Або якісь підлітки, яких багато грошей, для них ці штрафи не мають значення. Що 1000 гривень, що 10 тисяч, їх це не зупинить. Я сподіваюся, що взагалі тоді, тому що те, що відбувається в останнє час на дорогах, це страшно. Пробуємо сподіватися. А як вважаєте, за що найбільше треба штрафи? За п'яне вождение в п'яном виде. За это более даже жестко можно было бы наказать, то, что даже приняли. Неоднократно эти штрафы повышались, но, как показывает практика, нет. Но я только, да, особенно за состояние алкогольного опьянения, это нужно максимально повышать штраф. И, ну, даже на ответственность, не только штраф. Штраф мало что решит. Ну и надо менять немножко программу в голове. А еще, можливо, за какие порушения вы бы збільшили суттєво штрафы, окрім? Ну, те, которые могут принести ущерб жизни и здоровью. Не знаю, поможет или нет, но это правильно. Если выпил, за руль ни шагу. А еще за какие порушения вы вважаете, что треба максимальные штрафы? Ну, вот только за выпивку я вот сильно спиртное. А пешеходы? Ну, пешеходы тоже, да, балуются, да, согласна. За что им можно? Ну, за то, что вот они не стоят на светофоре, не ждут зеленого сигнала. Беда нашей Украины не в том, что если мы подвищим штрафы, то будет краще, кто-то будет этого придерживаться. А беда нашей Украины в том, что очень много такая коррупция. И той, кто ездит пьяный за рулем, он будет ездить. И будет платить любые деньги, чтобы не сидеть, чтобы не платить. И ему эти деньги, сколько бы вы не подняли, будет одно и то же.